Похороны прошли на кладбище в городе Саки. Почтить память Эдема Асанова пришли около двух сотен крымских татар. Родственники, друзья и те, кто просто знал этого жизнерадостного парня. По словам друзей, Асанов учился на специальности гостиничный бизнес, работал в местных кафе, был очень общительным и открытым человеком. Никакой депрессии или плохого настроения в последние месяцы у него и в помине не было. Родным Асанова российские следователи сообщили, что он якобы оставил записку, в которой просил никого не винить в его смерти. Кроме следователей, этой записки никто не видел. По словам близких, тело Эдема на заброшенной стройке нашли игравшие там дети. Но никто из друзей и близких, с кем нам удалось пообщаться, не верит в самоубийство парня. Скромная, очень порядочная семья. И довольно-таки я бы не сказала, чтобы они в каких-то политических или где-то замешаны были. Мальчик очень скромно старался, работал. Я тоже слышала, что была записка, он написал, что там «Моей смерти никого не винить». Но я не верю этому, мое мнение такое. Глава Меджлиса Рифат Чубаров предвидел, что именно на версии самоубийства будет настаивать следствие. Могу предположить, что де-факто власти будут утверждать о ненасильственном характере смерти Эдема Асанова. Такова природа режимов, делающих ставку на террор и страх в обществе. Жена уполномоченного президента Украины по делам крымско-татарского народа Мустафы Джемилева Сафинар также присутствовала на похоронах. Она тоже не верит, что это суицид. Человек, который хочет уйти из жизни, он ходит это, в депрессии, как-то видно по нему, а здесь ничего. Он, просто его схватили по одному только признаку, что он крымский татарин. Мы сейчас как пленники на этом полуострове и с нами поступают как с пленными. И Самое страшное, что никто никакой ответственности не несет. Напомним, 27 сентября в Белогорском районе Симферополя неизвестные похитили двух жителей микрорайона Сары – Исляма Джепарова и Джевдета Ислямова. Люди в форме затолкали двух молодых людей в микроавтобус и увезли в неизвестном направлении. Также в конце мая в Крыму пропали два активиста общественной организации «Украинский дом» – симферопольцы Тимур Шаймарданов и Леонид Корж. Затем пропал и еще один активист – Сейран Зинеддинов, который занимался их поиском. Мустафа Джемилев Ирифат Чубаров, которым оккупационные власти запретили въезд в Крым, считают, что в ситуацию с преследованием крымских татар на территории полуострова должны вмешаться международные организации. Николай Резник, Крым.